Всем привет! Сегодня поговорим с вами на одну, как мне кажется, интересную тему о том, как просыпаться без будильника. В любое время, в то время, когда вам нужно, когда вам необходимо. Возможно, это на работу, возможно, по каким-то другим делам. Вам нужно проснуться в какое-то определенное время. Но, наверное, я, как никто другой, могу этому научить, потому что сам не пользуюсь будильником, но, мне кажется, больше 10 лет. Это точно, возможно, даже лет 15. И абсолютно неважно, где я работаю, на себя, по найму,